Всем огромный привет! Я рада видеть вас на своем канале. И сегодня видео об уборке в холодильнике. Я не знаю, как у вас, но у меня постоянно там какой-то творится беспредел. Хватает буквально недели на две после уборки и мытья, и опять он превращается в свалку продуктов. Причем пытаюсь как-то всегда все сложить аккуратненько, но что-то происходит, какая-то магия в нем. Вот, и сегодня для организации порядка в холодильнике я подготовилась. В общем, я купила в магазине Fix Price контейнеры и решила так упорядочить свои продукты, чтобы было и красиво, и удобно, и чтобы как можно дольше там оставался порядок. Также для уборки я буду использовать свое любимое средство от Faberlic. Это универсальное средство для кухонных поверхностей, которое можно использовать также и для мытья холодильников и СВ-печей. Я постаралась из всех баночек, которые стояли у меня не полные, не полностью заполненными, все переложить в небольшие контейнеры и все сложить так, чтобы это все было аккуратненько сложено и нравилось. Я использовала только один шарик, который устраняет запахи, а два надо убрать было в герметичную упаковочку. Для этого я их переложила в пакет для заморозки от Икеи. Сегодня очень вкусное блюдо. Это утка, тушеная с картошкой в бутятнице. Рецепт этого блюда очень прост. Я до слегка золотистой корочки обжариваю утку, добавляю туда лук и морковь и немножко это все обжариваю вместе, потом заливаю водой и тушу при закрытой крышкой. Когда уже мясо практически готово, я добавляю крупно порезанную картошку, солю, перчу, закрываю крышечкой, и все у меня томится на медленном огне. Это очень-очень вкусное блюдо. Так что и всем, кто сейчас кушает, всем приятного аппетита. Всем спасибо, кто подписан на мой канал, кто смотрит мои видео, кто пишет мне комментарии. Мне всегда очень приятно их читать. Так что
Всем огромнейшее спасибо и пока-пока.